Друзья, вот такой вот Агат. Вообще Калининград красивый город. Почему Агат на таком самом зашарпанном домике Агат? Ну хорошо, хоть не бриллиант. Таня, ну что я заметила позитивного? Вот все эти пушистики, они чипированные. У них у всех на ушках. Слушай, у нас в Екатеринбурге пока нет. Для меня это экзотика такая приятная. Я за вас рада, искренне. А я вижу такое впервые. А ты, дружок, тоже чипированный. Там такой красивый Тань лежит, тоже чипированный, слышишь? На лисичку похожие. Блин, значит мы какие-то дикари, у нас такого нет. Все, мне стало грустно, обидно и стыдно. Да. Крутой город. Да. Да, японская, поднимательская. Шерсть японская. Ну, там типа какая-то стрижка по быстрому методу. Тебя за 15 минут как ать-ать. Я в карнале. Ну ты знаешь, тоже какая-то франшиза, она у нас тоже по городу есть. У нас еще есть какая-то стрижка быстрая тоже. Забыла, как называется, но там есть слово стрижка. Ну, я тоже туда не хожу. А, стрижка шоп, вот у нас, стрижка шоп. Здесь не Ну да. Ну, знаешь, я вот когда заглядываю в окна, там в основном пенсионеры, пожилые люди. Ну вот, хочешь, вот парикмахерская, ваш стиль. Впереди тоже что-то интересненькое. Да нет, не везде, я бы не сказала, это не Питер. У нас как раз зеленый. Переход улицы Пролетарской пешком. Переход улицы Пролетарской пешком. Смотри, какая крыша черепичная. Так-то, в принципе, был бы дом как дом, но Сталинка какая-то. Но крыша такая. Мой милый друг, смотри, спар есть там, можем купить здесь. Или пойдем в тот спар, который Давай возле дома. зайдем, пройдем через двор этого дома. Давай.
Ну не выйдем, вернемся обратно тут. Мы выйдем куда не надо, на там длинную набережную. Я очень люблю дворы вот таких вот стареньких домиков. Если что, вернемся обратно. Я тебе говорю, в какой мы с парой идем. В этот через дорогу или в наш? В наш что надо будет потом идти в другую сторону. Давай в этот. Ну тогда нести все это. Ой, какой неинтересный двор. Тогда нужно будет все это Анечке нести на себе. А что все-то это? Ну воды мы купим как минимум. Ну и ладно. Много. Справа дорожка для велосипедов. А там Кудыхан какой-нибудь зарыт. Что? А там зарыт какой-нибудь Кудыхан. Где? А, в листьях. Знаешь, Фактически он так Таня, и у нас есть. в парке камни иногда в листьях зарыты. Я не знаю, как это происходит. Специально. Возможно. Это не охота думать, правда? Да, у нас просто рядом много камней, такое как бы непонятное сооружение с камнями, и там дети ими играют этими камнями. Поэтому я надеюсь, что дети нечаянно просто туда их бросают. Да, дети играют. Да, я надеюсь, что никто специально их не зарывает в листья. Тоже приятный вид. Мы вчера гуляли по темноте, этого не видно было. Это тоже, кстати, памятник. Участок оборонительной системы.